Як реалізувати, наприклад, це право на капітальний ремонт будинку, як його реалізувати домовому комітету, чим простіше порівняно, наприклад, з жильцями, який от механізм. Експертизу дома, чтобы э, сделали э, типа акта, аудит, аудит, а, а, ну акт, называется, акт дома. состояние стен, состояние подвала, состояние крыши, там, крыши, да, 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 э, главное, крыши. И, э, э, На основании износа, да. допустим, износа наших зданий, нашего здания, которого мы уже где-то в районе 80%. Значит, подписывается дефектный акт специалистами, которые это обследуют. И с этим актом вы идете в, эту, в ЖЭК, не в ЖЭК, а в это управление, и в полком, наверное, там есть при нем какая-то компания. Наверное, таким образом можно, но это уже, так сказать, более конкретно. Но для, для того, чтобы сделать этот дефектный акт, тоже нужно заниматься специалистов. Да. Ну, в принципі, в ЖЕКу є на зарплатах якісь спеціалісти, їм подаються заявки, коли щось несправне. Наприклад, подавали заявку на ремонт, капітальний ремонт даху. Хто не відремонтував? Ми робили такі дефектні акти на будинках, робили обслідування. Там збиралися... Жектор сам заявку роблять профільним інститутам, і вони роблять такі замовлення. Так, там є спеціальний відділ, у яких є інструментальне обслідування. куски конструкции исследуют их износ, понимаете, материально их испытывают и делают <социт> такой <социт> вот несущую способность на воду. Они делают и пишут, нужен ли капитальный ремонт, не нужен ли капитальный ремонт. Это заказывается в того, <социт> Я хочу сказать, что в Жеках сейчас в ЖЭКов очень сократили штат. И, допустим, если раньше занимались, у них были кровельщики в ЖЭКе в штате, Час уже на затяженні 14 конца -го року кровіщика в ЖЕКі нету. І крові та норм займаються не ЖЕКі, а інші інстанції. Судя по нашому дому, у них ніколи їх не було. Минулого року провести капітальний ремонт, чи навіть yeah, позаминулого вони не провели. Дали відповідь на заявку, що будинок включений в план капітального ремонту дахів по району, але цей ремонт не був проведений. На моєму. Я считаю, что для того, чтобы добиваться капитального ремонта дома, нужно, во-первых, просить письменно, какие работы делались по дому, хотя сейчас на сайте Киевской городской администрации по каждому дому есть перечень с деньгами, с названием работ, которые делались. По нашему дому есть два списка, это 2000, по-моему, 2004 год, и 2007 год, и 2014 год. Ну, то есть сколько там денег вписывались, там мне не так много что-либо делать. Первое, делать запрос, Писывали. запрос Писывали. уже, Писывали. делался Писывали. ли капремонт, ремонт когда, Писывали. если Писывали. они пишут, что капремонт ремонт по вашему дому не делался, Писывали. тогда мы получаем, мы пишем Писывали. следующий запрос. Мы фиксируем, допустим, сами какие-то нарушения, какие-то а, а, дефекты дома или еще чего-то. Составляем сами акт, сами подписываем, жильцы или, допустим, там домовой комитет. Да, подписываем и требуем, что ссылаясь на закон о приватизации, что они должны, обязаны сделать нам капремонт дома. Если это не действует, то следующий шаг – действительно нанимать эксперта, но определенных экспертов, которые имеют лицензию. Их экспертиза, они как суд эксперты. Они как последнее звено в этой инстанции. Они делают оценку. Да, они делают оценку дома, и после этого уже нам никто не может отказать в ремонте нашего дома, да, ремонте дома. Да, это не будет за один день. Естественно, они все распуполяют, и они затягивают этот процесс. Это может длиться дольше. Но, в всяком случае, это шанс сделать капремонт дома, а не свалить на себя миллионные долги, ну, миллионные суммы по ремонту и восстановлению этого дома. Ответ на ваш вопрос? Что делать для того, чтобы, скажем, не на себя, во а, так, ну, кто а... за то, чтобы мы ничего не делали? кто будет, Давайте кто выбирать. за ОСББ. Давайте выбирать а? да, да. Хорошо, мы говорим сейчас про наш дом. Кто, да, кто с с за ОСББ? Кто за создание домового комитета? Тогда кто воздержал? Есть кто воздержал? Кто против? просто не пришел? Хорошо, с первого подъезда. Давайте сделаем так. Кто будет с первого подъезда главным по своему подъезду? Главным. Кого мы назначим главным? Меня для чего послали? Кто не пришёл, кто не собралась за меня Аня, можно будет ответственный за свой подъезд. Леся. Давайте я объясню. Это а, от вас не будет ничего, вы не будете ничем а, серьезным заниматься. Просто, если, нуж... Просто а, если, если мы решим, что нашему дому нужен капремонт, мы, вы, допустим, звоните мне и говорите, а, давайте сделаем фотографии нашего ремонта. Вот у нас там нет окон, Ой, у, нас у нас там... Нет горе... ремонта вообще. Вы были в нашем парадном? Ну а да. Да, то есть, да, а, тут вообще. То есть мне, мы даже говорим говорить. про капремонт, ремонт про какие-то дефекты своего дома и подъезда. Вы знаете какие-то там свои нюансы. Я просто могу напечатать документы, вы подойдете и подпишете у своих жильцов, то, что они вас знают. Вы будете только подписывать документы в своем доме и информировать своих жильцов о том, что происходит. Вы согласны? Ну, в принципе, Мы уже и так заявили. Да, посмотрите, говори свои. Я потом тебе расскажу. Третий подъезд, кто будет?

Мале, это же ничего не надо делать. Нет, Олечка, мы не можем а тебя, мы за тебя, <с <с потому что ты у нас хорошая, умная девочка. Хорошо. А кто хочет быть председателем домового комитета нашего дома? Оля, Та, Оля, Та, Оля. Полосу. Да мы и так. Да, да, да. Кто за то, чтобы Поля была председателем Домового комитета? Все! Одноголосный! Кто против? А Кто-то не пришел! Я, я хочу указать в протоколе. Чтобы... Поздравляю! Рассчитывайте на нашу помощь. Ваня, вам спасибо. Главное, чтобы Когда не забывали вы свои своих словах, которые вы сейчас говорите. А, Решение, которое будет приниматься, это же будет приниматься на общем собрании? Да, смотрите, по поводу, по поводу того, как будет жить, существовать наш домовой комитет.